Сегодня будем пробовать э, отремонтировать этот мопед Honda да, так 24. Сначала снимаем корыто. Потом остальные пластики, которые нам мешают. А дальше откручиваем выхлопную трубу. Вот тут от цилиндра два болта. И вот тут два болта. Тепер треба сняти цей обдув циліндра. Тут болтик внизу, тут один і друга частина, ось все менша, тут тоже один болтик. Знімаємо цю частину, скрутили. І ще одна, ося маленька. І тоже знімаємо. Далі 4 Болтика на головке цилиндра. Тут шпильки довольно странные, уже под шестигранник у вас должны быть не такие, просто под головку на 10. І дальше снимаем головку и такой бути не должно. Все 4 должны выкручиваться, не торчать так. Дальше на поршню есть штуперное кольцо, тут плохо видно. На пальце мы их снимаем и забываем палец. все, улетело, Палец вытягивается тут вообще без проблем. Под руки. Дальше снимаем. Поршень. Поршень, конечно, печальный. Кольца позаливала. Так, туда обязательно якусь тряпочку запихаем. И чуть-чуть помыть, выдуть, чтобы насыпалось ничего лишнего туда в коленвал. Ну все, теперь берем новую поршневую, надеваем на нее кольца. Кольца разной толщины, толще на низ, толстая наверх. Ну и собираем обратно все. Надеваем поршень, также он надевается просто. Ну все, вот, рукой, руки пальчик запихаем. Все отлично, сюда ставим штопорное кольцо. И все, дальше цилиндр. На цилиндр обязательно новую прокладочку. И надеваем его на поршень. сюда, естественно, тоже новую прокладочку. Уловку старую. Все на месте, зажалы, все замечательно. Дальше ставим пластик на место. Один. И второй. все, движок почти собранный. Прокручиваем цепь пластик, трубу, пробуем заводить. Пластик на месте, труба на месте. Пробуем заводить. чуть протрется, притреться, подрегулируем и можно кататься. Ну и все, движок на мопеде полностью готов. Внешний вид у него, конечно, такой потрепанный. Но зато работа в довольно-таки хорошо.